вокруг Майдана, то есть Майдан собрал у себя так называемых пассионари. Кто знаком с теорией пассионарности кто не знаком, очень советую почитать его книгу. Последняя его книга, такая уже более научно популярная. Обязательно. Она есть в интернете, кстати говоря, называется «Конец и вновь начало». Кто такие пассионари? То есть в любом обществе есть некоторое количество очень активных людей, которые, э, ну вот их особенность, они, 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 у них цель, у них идея, они готовы умереть за идеи. А, типичный, они, то есть у них шило в заднице всегда непонятно, то есть что их будет. Типичный по сценарию это будучи там царем, чувствует не сидеть себе, понимаешь, царство, царство как, там, Он куда-то куда-то стремился, что-то за новые, новые страны, новые края и так далее. А пассионариев в обществе где-то от 3 до 7 процентов, не так много. Вот когда уже больше 5 процентов, общество всегда, как правило, оно уже оно очень активное. Украина всегда была пассионарной страной, вот по теории даже Гумилёва, то есть пассионарная э, полоса, вот где-то она идет в Скандинавии, через Украину на Турцию. Турция тоже пассионарная страна. Э, в пассионарии, в чем проблема Украины? В том, что Украина в 20-м столетии пережила революцию, голодомор, две войны. Вассинарии всегда гибнут первыми, потому что они всегда идут на атаку, то есть жизнь для них это не так важно, как а суб так называемые это трусы, как бы чего не вышло, моя хата с края, они всегда остаются в тулу, прячутся они выживают. Ведь за 20, -е, 20 -е столетие Украина всегда выбывала в а в 70 е 80 е когда это уже была трудовая эмиграция, тоже не знаю, сначала в Сибирь все ехали на заработки. То есть э, нефть и газ добывали, я был в Сургуте. То есть там украинцы в основном работают. И когда у нас разделилась страна, я был как раз там с товарищем Ильдом, мы еще встречались тогда. То есть местные власти тогда закрыли. То есть откройте, отдайте нам украинцев, потому что не будем работать. Вот. А потом была на Запад эмигра... трудовая миграция, многие поехали заработать. Украина всегда была, то есть пассионария много, но они всегда здесь не могут себя реализовать. Сейчас вот выросло первое поколение, которое уже как бы в основном остается здесь, и потому мы уже пережили три революции за последние 25 лет. При революции деду всегда пассионарий. То есть это, Гитлер тоже пассионарий. Там, тоже человек идеи, то есть есть положительные и отрицательные. Вот. И вот после, я уже как бы продолжаю, после э, э, революции достоинства, начали образовываться такие зарядки группы, которые начали потом создавать романские организации. Я познакомился с Пекарем, Лигач и так далее, то есть я влился, пришел со своим проектом практически в Новую Украину, в Водянской Новой Украины, а завтра будет Пекарь, идеолог этого движения, он много чего интересного расскажет, и особенно расскажет, спросите его, что называется его теория спиральной динамики. То есть он первый в декабре, когда уже казалось, Революция будет подавлена, не тонифилями. Революция а победит. Рассказал почему. <coughs> вот. Я пришел с проектом, влился в проектную группу, там, как экономист. И мы начали там, работать на стратегии, стратегии экономического развития Украины. Мы сделали его, разработали, а потом поняли, что... Но ну, в правительстве это никому не интересно. То есть дальше там, экспертных, ученых и так далее, обсуждений, эта стратегия никуда дальше не двигалась, потому что э, стратегическим планированием у нас правительство до сих пор, вот я уже профессионально знаю, потому что занимаюсь другой, никто не занимается. Стратегического планирования в украинском правительстве нет, в принципе нет. И та реформа, которую мы сейчас, вот я сейчас начинаю заниматься после вот этой реформы, называется э, э, реформа госуправления. И вот последний месяц очень активно мы занимались, я занимался с группой там, экспертов, с правительствами и так далее, разработкой стратегии реформы государственного управления. Я тоже потом расскажу и даже покажу, покажу презентацию, которую, еще, которую мы в понедельник будем показывать на правительстве, то еще не помню, о чем идет речь. Вот. Ну вот так. И э, э, когда стало понятно, что ну как, вот занимается в этой группе, это а, да, вещь вещи в себе, потому что э, реализовать эту стратегию в, в, том, в той структуре правительства, которая есть, была и есть сейчас, то есть было просто невозможно. А где-то в августе или в конце июля, по-моему, 2014 года Валерий Пекарь собрал активистов и сказал, 14, да? В чем была, в чем был, в чем был как бы задача, сказал, вот есть такая задача. Мы начали тогда освобождать э, Донецкую, Луганскую область и э, район за районом. И возникла большая потребность кадра, в том числе выходцев из этих областей, которых можно там, чтобы надо было, то есть нужно было кого-то назначать, ставить. Э, банально, главный районах администрации, там местных администраций не было. Надо было эти кадры подобрать, надо было их обучить, надо было их мотивировать туда направить. И тогда правительство просто попросило Валерия Пекаря, если мы сможем помочь, найти таких активистов, их обучить и так далее, и так далее. Было три задачи. То есть две задачи. Первая найти, обучить и направить, а вторая задача, ну давайте надо кому-то же еще заниматься э, вообще реформой госуправления. <coughs> в принципе. Ну, так как я не есть тренер, не есть там hr то я давайте хорошо, я буду заниматься реформой госуправления в принципе. Вот так я занялся вот этой, вот этой, вот этой темой. Мы собрали группу экспертов, мы там создали, написали концепцию, так как мы понимали, никто из нас не был служащим. А потом я сделал одну правильную вещь, называется бенч-маркетинг. Да? Я просто, а кто у нас еще занимается в Украине вот такой же реформой? И я нашел, я встретился с Поляк был, который здесь представлял ЕС, я встретился с Денисом Бродским. Я встретился с Калиушко, Центр политики правовых реформ, я встретился с РПРовцами со всеми. И мы, когда сравнили наши концепции, мы там, на 100% практически решили нашу группу объединить. И в отличие от всех, допустим, я достаточно всегда слежу, как идет работа над налоговой реформой, вот, наше преимущество было всегда, у нас одна большая, она хорошая, сильная команда. Вот. И дальше мы взяли, то есть мы написали, как раз в то время, где-то э, национальной агентствовой госслужбы э, дали поручение разработать такой законопроект. Я скажу сразу, там некуда писать закон. Мы взяли, то есть у нас есть, конечно, то есть Игорь Калюшка и его зам Тимощук, это, одни из самых лучших в Украине, мы, а Калюшка занимается этими вопросами уже лет 17. Вот, мы взяли за основу его закон, который он еще писал где-то еще там в 2009 10 году, законопроект, и два месяца мы еще Наверное, в складе мы встречались, каждую неделю, пару неделю, пока мы этот законопроект ми не... Это 90 страниц текста, сразу рассказываем. Да. Мы его логически написали, мы потом взяли эти принципы. Есть такая проект, европейский проект Сигма. Вы, наверное, слышали венецианская комиссия. Это комиссия, которая упикается к Конституцией. Да. Проект Сигма все то же самое, только он упикается в душе по всей Европе. Мы уже эксперты знаем хорошо. Мы взяли принципы, заложили э, симовские, то есть у них эти типа, европейские принципы. Вот, по-моему, в конце сентября 2014 э, -го года мы этот уже свой год законопроект внесли в Национальный агентство дискуссия. Ну потом еще два месяца. Ну, задача была, задача была поставлена, что в конце 2014 -го года закон должен быть принят. А сразу он был принят, ну, было написано, кстати, в коллективе, года, что до конца 2014 -го года и в планах Тиуриду до конца первого квартала 15 -го. Закон был принят 10 декабря 15 -го. Мы его внесли, мы его спешили, мы знали, что нам его надо к концу октября подать. Вот. Мы еще сентябрь-октябрь, мы еще поработали, уже, значит, тогда Ващенко Константин создал экспертную конституционную раду, когда залучив там за министров, мы были эксперты. Мы еще два месяца этот вылизывали закон, законопроект еще в рамках этой экспертной конституционной рады. В конце октября он был как фактически. Мы его подали в секретарь кабинета и там он три месяца завис. Они, то есть, э, я уже сейчас уже более плотно работаю с секретариатом, вижу уже в рамках другого проекта. Вот. Единственное, что они там поменяли, это один абзац, но ну, три месяца он висел, хотел И они вот только, уже когда мы начали э, э, сказали, ну если, если, вы не будете не будет подавать Кабмин, значит мы будем подавать и депутатов депутатам этот законопроект. И тогда уже мы начали шум создали, Медиюри. Euh, euh, вот. И в конце, по-моему, сентября, в начале апреля, наконец-то законопроект был вынесен от имени Верховного. То есть был как Кабмина, был вынесен в Верховную В конце апреля он был принят в первом общении. Помните, там что-то, сколько там, 20 раз, по-моему, ставил голосование. Вот. И потом началось тоже самое интересное, потому что такого еще никогда не было в истории, когда в законопроект было внесено больше полутора тысяч, то есть 1354 официальных правок, а еще там 200, то есть более полу, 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 полутора тысяч правок. Была создана рабочая группа, ее возглавила Алена Шкрум, она за молодая я уже скажу, девушка, депутат, очень умная, молодец. Дальше вот. Была создана рабочая группа при комитете даже будинества. Вот эти все, вот эти полторы тысячи правок, правка за правкой, мы должны были пройти. Это у нас заняло все лето. Мы закончили эту работу в начале сентября. У нас было, по-моему, 7 или 8 заседаний. Споры были колоссальные, потому что там были и министры, и замминистры. Задача нашей команды всегда была, то есть мы защищали наша задача была, то есть концептуально защитить этот закон, потому что каждый раз на каждом этапе согласования с каким-то министерством, какой-то депутат, что-то вносили, очень много всяких прав, которые просто, в принципе, я по принципу потом расскажу, госслужбы, которые не европейские, потом вам покажу, которые просто выхлосили то, что закладывалось в те концепции. В те... Мы защитили, то есть закон был принят даже немножко в лучшем виде, в котором мы рассчитывали в конце концов. Наша основная была Наше основное оружие это, конечно, экспертные, как бы, то есть наша команда единая, то есть у нас в команде это 6-7 человек. Э -э вот. И как только что-то возникает проблема, у нас мы поднимали единый шум, мы все выводили на эфир, наружу. И плюс, конечно, постоянно ну, нас по возможности поддерживал и то все, потому что они четко понимают, что какие принципы должны быть заложены в этом законе, в этом принципе и чего-то не должно быть. Прошли полторы тысячи правок. Первый раз закон должен был голосоваться по моему какого нравится.